Откручивать гайку нужно по часовой стрелке. Бывает, что подшипник там хорошо сидит вместе с клеем. Для того, чтобы снимать якорь, вам нужно пробрызгать края подшипника ВД-40, средство ослабит клей. При сильном ударе молотка можно вмять корпус двигателя. Можно даже не заметить, но потом будет влиять на сборки двигателя, там все рассчитано до миллиметра. При сильном ударе, эта часть корпуса деформируется. Этот корпус деформирован при сильном ударе. Всегда используйте ВД-40, чтобы снять без повреждения.
После замены подшипника не забудьте чистить крыльчатку, так как пыль спрессовывается на лопастях и происходит дисбаланс крыльчатки и появляется шум.